И с нами на связи Александр Савченко, это профессор, ректор Международного института бизнеса, банкир и экономист. Александр Владимирович, здравствуйте, рады вам в эфире Freedom. Здравствуйте. Да, здравствуйте. Ну что, не так долго радовалась российская элита и пропутинские бизнесмены, либо те, кто поддерживает Путина. Вот, как видим, двупартийная поддержка в вопросе Украины и двупартийная поддержка и единение в вопросе внедрения санкций против Российской Федерации, если та откажется от долговременного мира. Это же хороший сигнал. Сигнал хороший, но его еще должен поддержать Трамп. Дело в том, что в Соединенных Штатах, по сути, сформирована авторитарная власть. То есть только Трамп имеет право принимать конечные решения. Вот он вчера принял решение внедрить специальные, как он говорит, пошлины на импорт в Соединенные Штаты продукции со всех стран мира, даже с Украины. Базовая ставка там была 10, но это только на название 10. А Украина 10, кстати, очень, очень хорошо. А остальные страны, допустим, по Китаю дали 34% пошлины. То есть китайские товары в Соединенных Штатах будут на 34% дороже продаваться. Например, по Европейскому Союзу 20%. По Украине 10%, и это очень хорошо. Мы выигрываем тогда в конкурентной борьбе. Просто наш экспортный потенциал очень маленький в Соединенные Штаты. А вот что меня насторожило, что вот этих экспортных пошлин на экспорт Раши Соединенных Штатов нет. Я не нашел среди списка стран такую страну, как Россия. И это настораживает. Хотя экспорт туда очень маленький, всего 3 миллиарда, и из них ранее были наложены санкции на сталь и алюминий, где-то на $1 миллиард. Но все-таки вот прецедент исключения из списка России настораживает. А может, это как раз сигнал, что готовятся более серьезные санкции против Раши, в том числе дополнительные пошлины на экспорт российской нефти, газа и урана и других очень важных продуктов для Российской Федерации. А вот давайте еще обсудим. С одной стороны, Трамп говорит, что, мол, если Путин будет несговорчив, а он уже несговорчив, потому что говорит, что Штаты не такие условия предложили для того, чтобы говорить о завершении войны против Украины. И вот конкретно за это Трамп обещал, что введет невиданные санкции, ограничения, двойные тарифы на вторичные тарифы на российскую нефть. Но вместе с тем, правда, пока что из уст только российских политиков звучит, что, мол, собираются обсуждать сделку по редкоземельным металлам между Соединенными Штатами и Россией. И как-то получается, с одной стороны, Трамп планирует забрать доход, а с другой что, добавить? Вообще, насколько эта сделка может быть выгодная, что ли, для России? Потому что мы уже знаем, что Трамп в отношении редкоземельных металлов не всегда предлагает, конечно, выгодные условия. Да, и под этими металлами он понимает очень широкий круг товаров и включает туда и нефть, и газ, как в случае с Украиной. Я, знаете, хотел бы, чтобы Соединенные Штаты заключили соглашение о ресурсах. Очевидно, что туда войдут и нефть, и газ, не только редкоземельные металлы и элементы. Приблизительно на тех условиях, которые Трамп предлагает это соглашение заключить с Украиной. Вот я бы посмотрел на реакцию Путина и российского истеблишмента, если бы им предложили такие кабальные условия. А я думаю, Трамп не имеет права предлагать им условия лучше, чем Украине. Однако, как мне представляется, вот этот специальный посланец Раши в Вашингтон, Дмитриев, будет обсуждать там не только, я так скажу, очень пока что эфемерные соглашения
по совместной добыче ресурсов в Раше. Так будут обсуждаться и другие вопросы, может быть, какие-то конфиденциальные условия соглашения о прекращении активной фазы войны. Я думаю, что интенсификация таких разговоров началась. Почему? Потому что Трамп действительно испугался вот этих вторичных санкций и грозного тона Трампа. Ведь давайте честно скажем, у Трампа популярность в Соединенных Штатах падает. Так? Вот эта его акция по новым тарифам, которым будут облагаться, по которым будут продаваться все импортные товары в Соединенных Штатах, приведут к тому, что его популярность упадет еще больше, потому что в среднем цены вырастут где-то на 10-15%. Вместо того, чтобы, как заявил Трамп, американцы получили из других стран 700 миллиардов доходов в бюджет, на самом деле, я так думаю, 500 миллиардов точно будут дополнительно платить американцы, американские семьи и американский бизнес. И популярность Трампа еще упадет. А потерять такого лояльного к Раше президента, как Трамп, очень опасно для Путина. И поэтому это будет толкать его на поиск компромиссов с Украиной. Мне кажется, вот сейчас все вокруг этого момента крутится, а не эфемерное соглашение с Рашей о совместной добыче, труднодоступных, я скажу, ресурсов в Раше. Потому что все, что легко там добывается, уже добыто. Надо очень много инвестировать, внедрять новые технологии, новую технику, а ничего этого в Раше нет. И поэтому больше такое соглашение нужно Путину, чем Трампу. А вот заявление Трампа о возможных вторичных санкциях уже напугало страны, которые импортируют нефть из Раши, да, например, Индию, Китай. И уже было, по сути, заявление китайского правительства, что вот эти санкции недопустимы, и новые санкции недопустимы, нужно все это отменять, иначе Китай начнет свою игру и отвечать Соединенным Штатам. Но я уверен, что так оно и будет. И Европа начнет отвечать. Вот уже по сути, в конце недели 10% пошлин будет браться со всех товаров, а автомобили 25%, а уже со следующей недели, начнут действовать, такие действительно уже санкции драконовские, да, там 34%, по Вьетнаму еще больше, более 40%. И это сулит, что начнется настоящая всемирная торговая война, которая приведет к падению темпов экономического роста как в Соединенных Штатах, так и в Китае и в других странах. И как это ни странно, Украина может иметь выгоду от этого. Она уже получила такую выгоду. Например, сегодня цены на нефть упали, реально 2%. Почему? Потому что бизнес ожидает рецессию, всемирную рецессию. Это впервые в истории, в современной истории, когда рецессия есть плодом не ошибок экономической политики или природных циклов экономического развития, а рецессия будет плодом рукотворной такой политики Соединенных Штатов, когда элита этой страны создает всемирный кризис для всех, в том числе и для себя. Что-то новое будет
в нашей современной истории. Ну и хотелось бы, чтобы Раша тоже получила по заслугам от этих акций. Хотя сейчас, я повторяю, даже 10% тарифов на российский экспорт не применяется. Вот забыл как-то Трамп включить Рашу в этот список. Хотя все остальные страны мира, даже островные государства, даже маленькие государства были включены. Ну, давайте подождем день-два. А вот я с вами еще хочу обсудить чуть-чуть в продолжении этой темы. Спецпредставитель США Стив Витков уже встретился с председателем Российского фонда прямых инвестиций Кириллом Дмитриевым. Кстати, вот он как раз и говорил, что, мол, между Штатами и Россией возможен договор о редкоземельных металлах. И он прибыл в Вашингтон, это Дмитриев, с визитом, сообщает Reuters. Встреча состоялась накануне на фоне усилий президента США Дональда Трампа по прекращению войны России против Украины. Ну и на фоне вот этого давления на Москву и Киев, кстати. Что именно Дмитриев обсуждал с официальными лицами США, пока неизвестно, но по профилю, по чем вообще Дмитриев занимается в России, мне кажется, несложно догадаться, о чем они могли говорить, но это не в правилах журналистики догадываться. Давайте дождемся все-таки официальных заявлений. Вот интересно, что Дмитриев, вы же, да, также сказали, был под санкциями, и на один визит ему дали лицензию. И любопытно, как влияет отмена изоляции, вот такой политической, дипломатической, на тоже экономическое становление страны. Потому что когда Путин и его представители не рукопожатны, это одно дело. А когда, видите ли, Штаты отменяют, пусть даже на один визит, санкции для того, чтобы встретиться, зачем вообще им там встречаться, то это уже, мне кажется, сигнал для всего мира. Как считаете? Ну, действительно, однако, мое мнение такое, да, пусть делают что угодно. Главное, чтобы Раша прекратила обстрелы мирных украинских граждан, городов и вообще прекратила активную фазу войны, чтобы было достигнуто пусть временное, а нет ничего более постоянного, чем временное перемирие, так? А, я считаю, что, смотрите, повторю, что не имеет права Трамп предлагать более выгодные условия по редкоземельным элементам, так, куда он включает и нефть, и газ, для Раши, чем для Украины. Поэтому давайте посоветуем нашему президенту Зеленскому обратиться к Европейскому банку реконструкции и развития. Есть такой банк, где мы акционеры. И профиль этого банка как раз и заключается в том, чтобы помогать странам операции, мы страна операций, создавать такие глобальные проекты. И в силу того, что контрольный пакет акций в этом банке, где и мы есть акционеры, принадлежит странам Европейского Союза, но там есть и американцы, и канадцы, я думаю, вот это соглашение уже к которому мы привлекли очень авторитетную организацию, может, самую авторитетную в Европе, относительно конструирования таких фондов прямых инвестиций, вот и снимет вот эту напряженность, которая постоянно возникает между Трампом и украинской элитой. Да? Надо поставить посредника, которому все должны доверять. Хочу напомнить, что при помощи этого фонда создавался и саркофаг, и вообще ежегодные инвестиции, и прямые, и кредиты, приблизительно $1 миллиард от этого банка идут. Кстати, я там был исполнительным директором несколько лет и знаю профессионализм этих людей. Вот это такая, я говорю, реакция моя на потенциальный конфликт. Не конфликт, а скажу такую конфликтную прямую речь Трампа. А относительно Дмитриева хочу сказать, что действительно это человек близкий к Трампу. Я несколько раз с ним общался где-то в Лондоне, кажется, в Нью-Йорке. Достаточно грамотный человек с хорошим образованием, который понимает,
в отличие от многих политиков, о чем он говорит, когда дело касается инвестиций, ресурсов, экономики. Вот и хотелось бы, чтобы мы выставили, ну, например, аналогичную фигуру, понимающую, да, чтобы такая фигура могла объяснять и Трампу, и другим представителям Соединенных Штатов, какие должны быть соглашения на самом деле между ведущей страной мира и Украиной относительно добычи редкостноземельных элементов. Ну, куда, я повторяю, мы давайте включать плюс нефть, газ и всю инфраструктуру. Александр, огромное спасибо, что вы нашли время присоединиться к Благодарю. нашему эфиру. Александр Савченко был с нами на связи, профессор, ректор Международного института бизнеса, банкир и экономист.